ты считаешь, э, ну, во-первых, смотри, я не, рабо, не работаю, я занимаюсь э, как бы любимым делом, понимаешь, это две большие разницы, это Петровка. Так, Это Петровка вітає. Чому вайбер не відповідаєте корабля? ще в наявності? Серега, а я тобі не Блін, Я вчора тільки взяв телефон. Ти маєш на увазі о той парусник? Якщо парусник да, должен бути в наявності, но він не тут. Він в мене в гараже лежить. Так, покажи е, картини, какие портреты маслом. Это Петровка, Киев. Так, узкие, где ядерка, красные линии, так. Здорово, с Харьковской барахолки. Серега, приветствую. Дима, ты играл в Сталкер 2? Братан, я и в один Сталкер не играл. Я в комментариях помню, сейчас, зачем вы пишете это людям, таким же, как и вы, которые просто... Дим, последняя да, цифра, 84, да. Так, Каденову Петровка уже ж пять раз сказал. Так, бажаю здоровья, шановый дзюцик. Алло, алло, мы тут дякую. Звонок тут. Звонок. Звонок. Спасибо. Спасибо огромное. Спасибо. Все, Спасибо. Все. Так, быстро, быстро. Так, вас. так, из ТЦК можно сформировать 10 бригад. Что за город? Киев. Так, раніше ти був веселий, а сейчас грустный. Марішечка, я завжди веселий. Братанчик, дай 150 гривен. Зачем? Они у тебе на кавці. Дав денег. И тут же забрал. Ось вот сволоч. Так. Сейчас я поменяю. Стой. Опа. Так, я вам скрин на Вайбер за оплату. Как... Все, прошу. обнял Иван. Римончик. Так, просто интересно, что слово Чебурашка, которые на улице нашли мне одно Девушка слово. А... Мельхиор по 60. Так, здравствуйте, дорогой друг, магнитофоны советские. Ну, есть, ну, смотря есть что интересует. годов, Только простая работа, но недорогая. Сварились, братан. Проезжай, есть тема, мед, бомба, игера, свежие кристаллы. Спасибо. Я уже свою отбомбил. Вот такая работа, она классная, она простая, но офигенная. Вот такая вот вещь. Это 70-е годы. Это что ты пока икона? Икона, да. Да, вот такую никто не хочет забрать. Это шпон. Да. Короче, вот такая работенка. Интересная вещь. Так, раньше так, так, так. Работа в удовольствии, это класс. Да я вообще это не считаю работой, ребят. Я как бы, ну, кайфую. Это вообще круче, чем хобби на самом деле. Так, чему, чему на державный? Можем и державный, а наш... Так, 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 так. Как вы считаете, все должны быть мирны или как? Стоит стремиться к хорошему. Такое отношение друг к другу хорошему не приведет. Ну, это странный вопрос. Бинокли не, сейчас нету. Опять трудовые будни, блядь. И что тебя так веселит, блядь? Так, боже, вон сидит и рассуждаешь, что там с неба железки упали. Господи, иди с Богом отсюда. Чтоб тебя это не мучило, блядь. Так, как тебя зовут? Меня Дима зовут. Говорят, что из Харькова ТЦК поперли в Киев. Я так понимаю, беспределы теперь у вас обострятся. Хотя по количеству частей, которые у нас стоят на дроме, мне кажется, никто никуда не уезжал. Ой, ребят, да блин, как будет, так будет. Привет, чем торгуешь? Барахолка, старые вещи, винтаж, советский Союз, антиквариат, всякая фигня. Дорогой друг, монетофоны советские. Я ж спрашиваю, что именно интересует, какие монетофоны. Беларусь, приветствую. Так, удачи тебе, мужичок, спасибо. Меня зовут Дмитрий, Лиза уже сказал. Привет из России, привет. Яка ціна шахмат? 800 гривень. Шахмати, там доска практично новенька, але ну, там шахмати пластик, ну, з утяжелителями. Ажурний, красивий. Ну, ну, шахмати гарні. США близькі до рішення передати Україні ракети GSM 900 км. Ой, шикарно.